У меня в руках 250 миллиметровая чашка с холодной водой из-под крана. Вот. И мы сейчас с вами посмотрим, как образуется пар с парообразователя печи костер. Напоминаю, что печь сейчас в бешеном режиме топится. Снимите, пожалуйста, открытый зольник. Отличие печи Вира от печи костер в том, что помимо каменки, парообразователь устроен таким образом, что распределить эти же 250 мл будет, я думаю, не очень эффективным, поэтому мы одну чашку воды выльем непосредственно в каменку или пол. Давайте лучше мы выльем пол чашечки тоже в каменку, а пол чашки выльем в парообразователь и посмотрим, что получится. Значит, напоминаю, вода у нас холодная, 250 мл. Верхний камень очень хорошо прогрет. Нижний тоже замечательно. Вода скатывается вниз. Вода скатывается вниз, где, в принципе, уже и остывает. То бишь много в каменку, в эту печь, я думаю, что нет смысла плескать, потому что повторится история с костром. Теперь мы выливаем. Обращу внимание. Она стекает. Там, оказывается, производитель сделал отверстие. То бишь, смотрите, я не знал. Вот, но у нас, ого, здесь кипяток. У нас все, что в каменке не испарилось, у нас вылилось почему-то в приемник, который предназначен для воды. Вот, я его опустошаю. Я его опустошаю, он абсолютно пустой. Здесь где-то примерно 125 мл воды, я его выливаю в парообразователь. Напомню, что у парообразователя ограниченная пропускная способность, и сразу вся вода туда не попадет. Она кипит непосредственно в приемнике, посмотрите. Она кипит в приемнике и потихонечку проваливается вниз. Естественно, пара мы не увидим. Вот. И оценить достаточно сложно. Сейчас мы посмотрим, сколько из этих миллилитров у нас превратилось в пар, а сколько превратилось в воду. Давайте перельем обратно в чашечку. Ну, грубо говоря, половина превратилась в воду, половина стекло. Ну, естественно, тут никаких у нас парообразователей нету, мы просто льем на каменку. Вот. И она сзади проливается, потому что каменка тоже имеет дырку. Но мы об этом, потому что она имеет отверстие. И понятно, что ничего сверхъестественного здесь тоже ожидать. А вода прыгает снизу. Видно вот на большой платформе. Обратите внимание, процесс у нас горения идет. Мы снимем температуры с поверхности печи. Снимаем по центру. Ну, условно 100 градусов. В районе топки гораздо меньше, 60. Ну, естественно, потому что вся энергия нацелена сюда. Подойдите сюда. На задней стороне также в районе большой топки у нас достаточно маленькие температуры. И в районе топки. Вот. Но это реально так, потому что я могу прикоснуться рукой. Ненадолго, но могу. Теперь перейдем к Вире. Вот. С верхней стороны снимать, в принципе, неинтересно, потому что здесь нет ничего. Камней мы сюда не положили, но все равно вот у нас получились, ну, примерно такие же цифры, как и на костре. Вот. Ну и посмотрим топочку. Топочка у нас, как видите, горячее. Вот. Ну, практически как у обычных металлических стальных печей. Ну и с задней стороны
У кожуха тоже достаточно высокая температура. Ну, понятно, что здесь будет немножечко, наверное, поменее. Ну, и в заключение возьмем в районе каменки Харвию. Она показывает тоже достаточно высокие температуры. Здесь вообще ого-го. Вот. Ну и с задней стороны у нее здесь, как видите, дымоход. Вот, достаточно так агрессивная температура. Мы решили продолжить эксперимент. Мы в виру выливаем еще. И смотрите внимательно, как течет вода. Мы подсветили. Вот это парообразователь у виры, как работает. Здесь идет кипение. Очень горячая печь. И здесь идет работа парогенератора или пароиспарителя, или что оно там делает. Что мы сейчас получим? Мы получим у нас внутри, я думаю, вода уже вся вылилась. Удивляет, почему приемник сделан из обычной черной стали. Если кто-то забудет в нем слить воду по окончании банных процедур, я думаю, что его разопрет. То бишь, несмотря на то, что есть дозатор, из того всего, чего мы вылили воды, он испарил буквально, вот вы сами видите сколько. Я не буду давать оценок, все видно на видео. Вот. Могу, в принципе, еще раз эту же горячую уже воду налить туда, чтобы вы посмотрели, как происходит процесс проливания воды в парообразователе. Его на видео отчетливо видно. Очень горячая печь. У нас происходит процесс активного горения, да, то бишь дрова практически превратились уже в воду. Печка горит. Крупным планом еще раз покажу вам работу парообразователя печи. Костер. Вот я вылил. Видно, капли разлетаются и за пределы печи. Сейчас я подбавлю. Видите, она вылетает мне даже. Пару раз руку обожгло. Ну, нормально. Снизу достаточно активное испарение идет. Вот. Вот как-то так. Вот. И работа, собственно говоря, каменки. У Харви вы видите перелив излишков воды, который сливается на пол. Аккуратней. Ага, вот. Ого. Горячо. Вот. Ну. У нас практически закончилось горение. Мы можем оценить степень прогара полной закладки у Харви за одинаковое количество времени у Виры и у костра. Ну, можно сказать, что примерно у всех одинаковые показания. А теперь мы посмотрим, насколько сильно нагревается под печкой у нас температурки. Под Харви, видите, достаточно прохладно. Вот. Переходим к печи Вира. Лидирует с большим отрывом, конечно.
остудим термопару. И печь костер. Вот. Ну, как вы видите, древесина начинает дымить. Вот. А у Виры еще с прошлых испытаний на Бонифесте вообще древесина, на которых, ну, ножки, к которым была прикручена, она сгорела. Вот, то бишь, при монтаже Вири учитывайте, что очень большая температура в нижней части печи. Зольники открыты. Процесс пошел горения. Процесс горения идет. Так, пробуем, снимаем. Оп. У нас тут нету ничего, да? Сейчас выбьется, не выбьется. Вот. Так. Возьмем топор. Мы тут фиксили для аккуратности. Что и требовалось доказать! Огонь! На какие жертвы я иду? Ну и смотрите, наша подопытная печка. Огонь горит, но его мало. 450, 470. Условно 500 градусов. 500. 508, 510. Переходим сюда. Но сюда мне опасно закидывать даже. Вы видите, огонь бушует просто в этой печи. Поэтому у нас термопары рассчитаны до 1000 градусов. Вот. Удушенная конвекция. Исключительная работа каменки. Вот. Ну и у костра я удержаться смогу, я думаю. Вот, огня не видно, но 529, 540, 500. Ну а здесь вы видите огонь, то бишь, как в самом начале, еще только даже не затопив ее, я сказал, что огонь горит вот здесь, что я был прав. Мы остудили немножечко печи, сняли защитный кожух с печи Вира, отогнули второй защитный экран, который сделан, вот, скорее всего, из нержи. И сейчас покажем вам, как работает парообразователь на этой печи. Я наливаю воду, и вот она потекла. Вот, собственно говоря, вся работа по парообразователю у нас. Вот так он змейкой стекает. После того, как мы помыли парообразователь, мы установили 4 термопары по всей длине. Вот. И включили запись на логер. Мы прекрасно понимаем, что температура на логере будет чуть ниже, чем если бы были бы одеты кожухи. Но я не думаю, что она сильно бы разнилась. И условно, если мы бы использовали сырые дрова, то, наверное, получилось бы то же самое. Вот. Но тут трудно судить. По крайней мере, мы дошли до истины этой печи. И сейчас посмотрим, как она работает. У меня в руках вся та же чашка с холодной водой. Я ее выливаю в приемник парогенератора. И мы смотрим, как работает парогенератор. Ну, не сильно, да, прогнулось? Вот она тут начинает нагреваться, уже доводится.
может быть, но вон она, верхних двух она кипит. Это если полный приемник налить воды. То бишь полный приемник воды лить нельзя в эту печь. Вот, кипит. Здесь плохо видно. Ну и температура, видишь, там уже 200 градусов. А, ну вот 90 градусов, то, что я говорил, 90 градусов. Вот они упали. Я думал 70 будет. На 20 градусов ошибся. Ну, зато и набор достаточно быстрый. То бишь печка достаточно динамична. И остывает, и нагревается. Датчик, который показывает минимальную температуру 100 градусов, это долгая термопара, которая, в отличие от трех, долго нагревается и долго остывает. Поставили специально. Ну вот те же самые. Бум-бум-бум, уже 500 градусов везде. Печка полностью восстановилась. 2-3 минуты где-то. Да, я думаю, 2 минуты прошло. Печка полностью восстановилась. Обратите внимание, подержи, пожалуйста. Снимай третье. Обратите внимание на показания датчика Т2. Толь, держи. Ой. Обратите внимание на Т2. Я сейчас налью полную приемную чашу воды. Как вы видите, температура 70, 80, но она быстро восстанавливается. Т3 датчик. Третий датчик, Толя, за моим пальцем следите. Это вот третий по счету датчик, чтобы палец мой видно было. Третий по счету датчик, показывающий температуру. Вот этот единственный металлический провод у термопары. И он приходит вот сюда, покажи. Он приходит в третью елочку парообразователя.